Если спросить у нашего брата-дворника, а, собственно, какая же группа, кроме группы «Квартал», кроме Бориса Борисовича Гребенщикова, ну, кроме группы «Аукцион», естественно, ближе к нашему дворницкому сердцу, конечно, это Биллис Бенд. Вот помните, 200 кубиков Агдама — это много или мало, чтоб в ноябрьском тумане твоего тепла хватало? Сухари и крошки пепла — это мало или много? Как-то вышло все нелепо. И сквозит тоска немного.